23 января 2025 года, предварительно в 12:00 произошло дорожно-транспортное происшествие на участке Караганда-Балхаш. Участок номер 4, километр 1630. Предварительное количество транспортных средств ДТП 19. Предварительная версия – несоблюдение скоростного режима и дистанции. Чтобы не останавливать весь поток транспорта, там дальше есть разрыв. Весь поток был перенаправлен на встречную полосу, после чего идет перестроение на ближайшей разворотной площадке. Движение осуществляется.